Слава Богу, братья и сестры, мы все предстоим перед святым Богом. Мы слышали этот псалом, пели, что мы тебе поем, святый Бог, да? Он есть свят. И мы сегодня пришли, чтобы воздать Ему достойную славы. Достойную славы нашему Богу. И я прочитаю перед началом нашего служения место, которое записано в 138-м псалме. Здесь человек Божий, Давид, он выражает такие слова, осознавая величие Божье. Он говорит, что «Господи, Ты испытал меня и знаешь». Ты знаешь, когда я сажусь, когда встаю, Ты разумеешь помышления мои издали. Иду ли я, отдыхаю ли, Ты окружаешь меня, и все пути мои известны Тебе. Слава Богу! Все пути наши, они известны Богу. Бог знает все наши пути, знает все наши мысли, движения наши. И здесь говорит, еще даже нет слова на языке. Ты, Господи, уже знаешь его совершенно. Бог знает даже, что мы будем говорить. Бог знает. И дальше. Сзади и спереди ты объемлешь меня, полагаешь на меня руку твою. Дивно для меня ведение твое, высоко, не могу постигнуть его». Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего? Куда убегу? Взойду ли на небо? Ты там. Сойду ли в преисподнюю? И там Ты. Возьму ли крылья зари, переселюсь на край моря? И там рука Твоя поведет меня и удержит Тебя десница Твоя. Скажу ли, может быть, тьма сокроет меня, и свет вокруг меня сделается ночью, но и тьма не затмит от Тебя. И ночь светла, как день, как тьма, так и свет. Ибо Ты устроил внутренности мои, соткал меня в чреве матери моей. Славлю Тебя, потому что я дивно устроен. Дивны дела Твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от Тебя кости мои, когда я созидаем был в тайне, образуем был в глубине утробы. Зародыш мой видели очи Твои. В Твоей книге записаны все дни мои, для меня назначенные, когда ни одного из них еще не было. Братья и сестры, это прекрасно. Написано в Твоей книге все дни мои, когда еще ни одного не было из них. Мы должны полностью полагаться на Бога. Как возвышены для меня помышления Твои, Боже, и как велико число их. Стану ли исчислять их? Но они многочисленные песка. Когда я пробуждаюсь, я все еще с Тобою. И дальше два последних стишка. Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое. Испытай меня, и узнай помышления мои. И зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный. Слава Богу! Бог наш есть великий, чудный, всемогущий. И здесь говорится, этот псалмопевец Давид, осознавая величие, могущество Божие, он говорит, что все Ты знаешь, абсолютно про меня. Ты все знаешь о мне. Ты знаешь наперед, ты знаешь даже когда меня еще не было, ты знаешь все дни мои. Слава Богу! И мы прославим этого Бога, воздадим Ему славу, потому что Он достоин. В начале нашего служения мы встанем, прославим Бога, призовем Его имя, чтобы Он благословил нас в этот день.